Если вы увлекаетесь техникой, вы просто обязаны знать, как работают подводные лодки. Давайте погрузимся в этот вопрос. Для управления плавучестью на подлодках используют балластные цистерны. Наполняют водой, чтобы погрузиться, откачивают, чтобы всплыть. Все просто, правда? А для навигации и обхода препятствий используют сонар. А как же энергия? Движение обеспечивают ядерные или дизельные двигатели. Ну и, конечно же, перископ, чтобы незаметно взглянуть на поверхность. Вот и все основы работы подводных лодок, настоящие железные нервы на глубине.